Вот и наш Макдональдс. 24 часа. Какой красивый русский мир, да? Ага. Наверное, уже ничего и заказать нельзя. Не, ну может быть они что-то и заказывают. Эти русские. Они, наверное, привыкли в таком жить. Потому что другого им, наверное, не дано видеть. Вот. Как-то вот так вот. О, здесь я уже не проеду. Вот. Вот я выехал, наконец-то. А то что-то летняя площадочка вот такая вот. Ну-ну. Взяли елку, расстреляли. Дебилы. Макдональдс, короче, все. Закрылся. Наверное, они из Москвы поуходили, чтоб не кормить этих дебилов.